Путешественник подал заявление на добровольный выезд из Болгарии, но пока продолжает знакомиться с ее традициями и неожиданными местами. Вернувшись в Силистру, я сразу пошел в отдел миграции сообщить о нашем решении и предпринятых вчера действиях. И узнал, что, несмотря на заверение агентства по беженцам, паспорт Даши, которая уже полгода живет здесь совсем без документов, но вроде бы как легально, по-прежнему находится у них, а не передан в миграцию. А еще, что, возможно, мы сможем выехать раньше, не выжидая, пока агентство подготовит решение и еще 2 недели, когда оно вступит в силу. Приятный факт, но на обыденную жизнь он повлиял не сильно. Все равно, как все последние годы, приходилось ждать. На этот раз, когда позвонят из миграции и скажут, что наконец можно покупать билеты на выезд и приезжать за паспортами. А когда сосредотачиваться на работе совсем не получалось, а на 4-й год непрерывного ожидания это происходило все чаще и чаще, я, как делал это уже последние 1.5 года, ходил курить к Дунаю. На время помогало. Иногда на реке можно было увидеть редких оставшихся на зимовку пеликанов. Через неделю мы решили сами поехать в Софийскую миграцию, совместив это, разумеется, с путешествием. В новой реальности, в которой я не мог больше купить дисконтную железнодорожную карту, поездки стали дороже. Раньше более дорогими автобусами мы пользовались очень редко, но сейчас при составлении маршрутов появилась возможность комбинировать разные виды транспорта, чтобы поэффективнее использовать имеющееся время. Автобус отправлялся ночью, а не в 18 часов, и Даша смогла еще весь вечер поработать. В Плевине мы перешли с автобусного на железнодорожный вокзал, который мне еще в самый первый раз запомнился необычным разноцветным табло. Мы собирались побывать в северо-западной части Болгарии и нескольких придунайских городах, которые раньше не посещали, так как, хотя и живем несколько лет меньше, чем в километре от границы, так и не поняли, где начинается та погранзона, в которую нам с нашим статусом заезжать нельзя и что в нее входит. Но начать мы решили с города Враца, от которого до ближайшей границы вроде как далеко – 45 километров, примерно столько же, сколько от окраины Софии. Во Врацу мы уже 1 раз приезжали летом позапрошлого года, поэтому сейчас было не так обидно, что из-за сильного тумана видимость оказалась практически нулевой. Скорее даже это придавало городу некоторую таинственность. Хотя, конечно, сейчас получить правильное представление и о нем, и главное, об окружающей природе не представлялось возможным. Сквозь мглу кое-как проглядывались фрагменты крепостных стен, оставшихся на месте укреплений, существовавших еще во времена фракийцев. А вот скал, делающих этот регион весьма привлекательным для туристов, практически не было видно. Хорошо, что возвышающиеся над землей красоты мы смогли разглядеть и даже походить по ним в прошлый раз. А сейчас держали путь в подземный мир пещеры Ледяника, знакомству с которым туман не помеха. Хотя он закончился еще до того, как застопленная нами машина по серпантину поднялась наверх. После долгой пасмурной недели было очень приятно увидеть солнце, светившее, как ни в чем не бывало, над росшими на вершинах склонов деревьями. Врачинский горный массив небольшой, где-то 20 на 30 километров, но имеет существенный перепад высот от 230 до 1500 метров над уровнем моря. Здесь много отвесных скал и глубоких ущелий. Горы состоят из известняковых пород, в которых под действием воды происходят карстовые процессы. Именно из-за них образуются пещеры, которых обнаружено около 600. Вход в самую большую из них, Ледянику, расположен на высоте 830 метров над уровнем моря. С 60-х годов прошлого века она принимает туристов, хотя местным жителям была известна задолго до этого и использовалась для хранения продуктов. Несмотря на название, лед держится в пещере только в зимние месяцы, и то лишь у входа. В глубине температура всегда более-менее постоянная, примерно 8 градусов. Но в малом зале ледовые наросты еще соседствуют с каменными сталактитами, сталагмитами и сталагнатами. Разноцветная подсветка придает естественным архитектурным формам, на создание которых у природы ушли тысячи лет, еще более выразительный вид. По иногда становящимися совсем узкими проходам мы дошли до большого пространства, называемого концертный зал.
Высота, так сказать, потолка здесь достигает 22 метров. Благодаря хорошей акустике в нем действительно регулярно проводят концерты. По достаточно крутой лестнице можно добраться до озера Желаний. Говорят, что если дотронуться до воды и в этот момент что-нибудь загадать, оно обязательно сбудется. Вот, оказывается, что нам нужно было сделать перед тем, как запрашивать 3,5 года назад международную защиту. Было бы интересно посмотреть, как агентство по беженцам исполняло бы свои обязательства перед озером. Давным-давно все это пространство было заполнено водой, но и сейчас она продолжает свою неторопливую работу по его декоративному оформлению. В пещерах почти всегда высокая влажность, достигающая иногда 100%. Вода растворяет имеющийся здесь в обилии известняк. Но в некоторых ситуациях этот процесс может идти в обратную сторону, и как раз тогда вновь ставший твердым карбонат кальция создает сталактиты. Растут они в среднем на 1,2 мм в год, но за тысячи лет их размеры могут достичь и 4,5 метров, как у тех, которые можно увидеть в глубине пещеры, если по крутым лестницам, преодолевая подъемы и спуски, дойти до Белого зала. Общая протяженность пещеры около 300 метров. В ней насчитывают 10 залов. Здесь живет 4 вида летучих мышей, которые, правда, зимой впадают в спячку. Так что приходится выбирать, что больше хочется увидеть – ледяные сталактиты или летающих рукокрылых. На следующий день погода не поменялась. Все тот же густой туман и наледь. Она, конечно, очень красиво смотрится на ветках деревьев, но вот на земле существенно усложняет задачу пройти пешком так, чтобы не поскользнуться и не упасть. Но особого выбора у нас не было. Через 3-6 недель нужно будет покинуть Болгарию, которая оказалась очень гостеприимной в начале, но впоследствии, когда нам потребовалось убежище от развязавшей подлую войну и вновь скатившейся в диктатуру России, так и не смогла определиться, предоставлять нам его или нет. И 3,5 года держат в этой неопределенности, забрав паспорта, а вместе с ними многие права и возможности. В том числе и посещать погранзону, при том, что мы уже 2,5 года зарегистрированы в 440 метрах от перехода в Румынию. Я так и не смог выяснить, где точно проходят ее запретные для нас границы. Но придунайские города западной части Болгарии все еще оставались непосещенными. А так как сейчас уже терять было практически нечего, этот факт нужно было исправить, несмотря на не самую подходящую для путешествий погоду. Достаточно быстро мы доехали до города Оряхово, который от Румынии отделяет 720 метров быстрых и холодных в это время года вод Дуная. Регион был населен с глубокой древности. Археологи находили здесь артефакты времен античности, и фракийские, и римские. Дунай всегда был важным транспортным путем. В 17-18 веках Оряхово был одним из важнейших портов этой части Дуная, принимавшим австрийские, английские, русские и французские суда. После освобождения Болгарии он стал одним из основных центров экспорта сельхозпродукции. В 1930 году до побережья дотянули узкоколейную железную дорогу из Червенбряга, по которой в порт доставлялись грузы. Но в конце 2002-го ее демонтировали. Возить стало нечего. Расцвет водного транспорта остался в прошлом, а пассажиры пересели на более быстрые автобусы. В итоге сложилась редкая ситуация. Массивное здание вокзала давно пустует и разрушается, а станционный туалет продолжает работать. Обычно бывает наоборот. На середину прошлого столетия пришелся не только пик грузоперевозок по Дунаю, но и численности населения Оряхова. Тогда здесь проживало более 8 тысяч человек, сейчас меньше 4. Одна из старейших улиц, делая резкие повороты, поднимается от набережной к историческому центру города. В период своего расцвета после освобождения Болгарии в нем появлялись здания в характерных для многих европейских городов того времени стилях – Ренессанса, барокко, модерна.
Этому способствовал Дунай, связывающий разные страны Европы и использовавшийся не только для международной торговли, но и для путешествий и деловых контактов. С Оряхово было связано немало людей, оставивших свой след в истории. Недалеко от центральной площади стоит памятник Тодору Панице, одному из наиболее противоречивых борцов за независимость Македонии, в которой проживало много болгар и которая осталась под властью Турции по итогам Берлинского договора. Благодарность за собственное освобождение румынским воинам, участвовавшим в русско-турецкой войне 1877 года. Жители Оряхова решили увековечить в памятнике, который спустя четверть века был отлит из расплавленных пушек, итальянским мастером, создавшим для Болгарии не одну скульптуру, олицетворяющую свободу. Правда, спустя 10 лет женская фигура с подписью «Румынским воинам-освободителям» с благодарностью была снята с постамента и закопана. Бывшие союзники стали противниками в ходе Второй Балканской войны. Вспомнили о памятнике только в 50-х годах, уже совершенно в другой и внешне, и внутриполитической реальности. И после долгой реставрации он был восстановлен. Неофициально жители города называют его «Румынская королева». Из-за своего географического положения Оряхово неоднократно оказывалось в центре военных действий, как захватнических, так и освободительных. В XIV-XV веках через него проходили войска двух крестовых походов. Как минимум с 9 столетия на самой высокой точке берега Дуная стояла крепость. Хотя нельзя исключать, что укрепления существовали и раньше, так как вдоль реки проходила важная римская дорога, соединявшая Сингидунум, сейчас это Белград, с Константинополем, нынешним Стамбулом. От крепости сохранилась одна башня и фрагмент стены, но из-за погодных условий мы решили не подниматься к ней по заваленной снегом и покрытой льдом тропинке, а попытаться успеть за сегодня побывать еще в городах Козлодуй и Лом. Хотя и понимали, что если и окажемся еще когда-нибудь в этой части Болгарии, то явно не скоро. Двигаясь в сторону выезда из города, мы поднялись наверх и дошли до смотровой площадки, огороженной нотным станом. Интернет подсказывал, что с нее должен был открываться красивый вид на оба берега Дуная. Но погода не способствовала наслаждению подобными пейзажами, так что оставалось только мысленно отметить, что и здесь нам тоже довелось побывать. В следующем выпуске путешественники посетят пароход Радецкий, город Лом и поднимутся на крепости в Берковице и Монтане.